Ты мамин. Да ты мой золотой, такой красивый. Ты поправляешься, да? Да, да, да. Ты поправился уже. Ты мое солнышко. Мамин. Мамин ребенок. Очень тяжело кашлял малыш у нас. Очень тяжело. А теперь поправляется. Все, кашля уже нет. Он еще худенький. Но мы уже хорошие. Тихо, ребята! Вот такое дитё симпатичное. Он будет небольшого размера. Он будет 35 сантиметров ростом, не больше. Да? Эрочка. Моя девочка, Эрочка. Покажись. Да ты моя. Этот малыш выбрал ее у мамы. И все время с ней спит, валяется, да? Ай, ты мой красавчик. Ира моя. Покажи морду маме. Такая девочка у нас хорошая. Эрочка. Красавица моя. Хорошая девочка мамина. Мамина, красивая мамина. Морда красивая мамина. Мордочка моя красавичка. Да, Ирочка? Неравнодушная я к этой собаке. Я ее периодически то вниз опускаю, то назад забираю. Потому что она внизу вроде бы со всеми лежит, но она какая-то грустная. А сюда поднимаешь, она нормальная, она с детем хорошо играет. Да? Мои маленькие. Вот такие скелетики у нас уже поправляются. Да, мы уже попа, видите, выравнивается наша попа. А то были косточки такие, торчали прям. Да теперь попа красивая становится, да, уже не такая сильно страшная. Ничего, все поправится, все будет хорошо, ежик маленький. Тетенка маленькая, красивая. Хороший ребенок наш. Да, ребята, Чарлик. Ах ты, Чарлик мой. Ну, а Чарлик — это моя беда. Да, или счастье? Чарлик, ты кто? Ты беда или счастье? Иди сюда. Иди ко мне скорее, чудовище. Иди сюда, зайка. Нет, мы ревнивые, я же других глажу. Значит, Чарлик не подойдет. Чарлик, буду другую целовать, все. Вот буду сейчас малышку, все, она будет хорошая, а ты будешь нехороший. А? Придешь? Иди сюда, чудовище, иди ко мне. Иди сюда, Чарлик. Иди, мой золотой, иди. Иди, мамин, сюда, мальчик. Иди, мамин зайчик. Да я тебя тоже люблю, мой хороший. Ну, иди сюда, красавчик. Иди, щелка моя, ну. Иди сюда, солнышко. Чарлик, ну иди, зайка, иди ко мне. Иди, мой маленький. Иди, мой золотой. Ты мой красивый. Ты мамин. Ай, ты вреднючий такой, да? Иди, солнышко мамина, иди сюда. Иди, мой красивый мамин. Да, я тебя люблю. Люблю мальчика моего. Все, да, не буду больше других гладить, не буду. Не буду никого гладить, только Чарлика буду, да. Сейчас, тихо, не надо рычать. Все, вот такие мы ревнивые, вот мы пришли, теперь гладьте только нас. Да, других нельзя. Других нельзя, если Чарлик здесь, других ни в коем случае нельзя. Тихо, детка, тихо, деточка. Ну все, так, дайте я эту маньяку уберу. Вот так. Все, Чарлик. Да, вот такой мы ревнивые. Такие мы ревнивые и красивые. Да, мой золотой? Мамин. Вот такая у нас жизнь, ребят. Вот такая у нас жизнь.